несколько сотен этих тварей поубивал на себе. Вон они, бляди, все лезут и лезут. Опа, вариатор воды царапанул. То ли за дорогой следить, то ли за этими тварями. Ну, дорога это, конечно, не назвать. Водная преграда. Чав, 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 чав. Вот так вот. Ночное преодоление брода, блядь. У бобров тут все запружено. Коряги всякие, палки. Несет нас не туда, куда надо. Сюда я как-то легче. Блядь, вообще развернула в противоположную сторону. Собака. Хоть жердину какую-то бери, блядь. Так в ту палку он уперся, сломал ее. Сейчас вот там куда-нибудь упрусь, ешки-макарешки. Приключения, блядь. Что-то у меня в эту сторону клонит. Давай, мой корабль, поворачивай. Надо как-то вот туда. Там бревно. С него упремся. Бум. Уперлись. Чав, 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 чав. Давай, наклон, блядь, уклон. Эх, передачу выбило. У меня, похоже, то колесо меньше накачано. Воздуха меньше, поэтому сносит в сторону. Ну, сейчас дело пойдет. Сейчас дело пойдет. Бля, вот эти твари, просто их миллионов. У меня вся голова в них, вон они везде ползают, блядь. Ё-моё, блядь. Вся голова в этих мразях. Погнали дальше. Похоже, четвертую урубил, блядь. Да. Надо первую.
дорогу потерял. А где дорога? А, вон она. В темноте, блядь, дорога не дорога одна. Ладно, друзья, поеду я дальше. Это небольшой видеоролик преодоления водной преграды в темное время суток, ночью, грубо говоря. Фонарик есть, свет светит, и в принципе можно ехать. Дальше будет неинтересно, тут такая вот делянка. Сейчас ее надо преодолеть. Тут ни хрена не видно, где дорога, но где-то есть она. Так, примерно еду. Ладно, друзья, всем удачи и пока.